Нажал? Да, на. Это не Курский вокзал, так что встречаем наш закат. Это Мурманск, это брат, оценим наш факт. Это Мурманск, это северная столица. Нам не годится, чтобы быть в ваших лицах. Это все вам не пригодится, так что вам не скрываться от полицая Браза. Напрасно очередной напас за вас, за Мурманск, за Северный флот, за вашу столицу, за вашу, что ваше не годится. Это не годится, это все нарепится. Это все на репит ставишь ты, это Мурманск, брат, это около Архангельска, около Питера, Москва, не сели, это все на раз-два, победа на вас-два. На вас факт, оценим мой такт, это очередной мой талант про Мурманск, брат. М-У-Р, ты не заселю, это мой рэп. В той колонке стиля четко, пробивая как чечетка, стиля громко, убивая ваши перепонки. Ваши громкие стили, братка, напрасные мутит напасы, очередные спайсы или гашиш, только ты не молчишь, только ты вновь кричишь. Очередная зеленая белая полоса, очередная жизнь напрасная, очередная сказка, застелими как грибы, здесь не сели, так что не смог ты, это ебучий дым. Очередной Мурманск накрыт, это флотилия, а ты опять убит, она нас проплывает, и под мостом все реки замерзают. Ты хоть целый что? Целый хочешь? Ебать, дядя. Сейчас бы трек жесткий. Давай, я слушаю. Ебать ты дай. Это Мурманск, северный город. Он мне так дорог, он мне так беспокоен. Я сейчас нахожусь в покое, я сейчас один, я сейчас не в воле. Словно вольная птица, словно в небесах. Мне сейчас все сгодится, лишь в Мурманске побывать, чтобы не убиться, чтобы не казаться убийцей, чтобы мне не похоронить очередной мой нить. Очередную мою суть, это все жуть. Я сейчас опять подожгу, я сейчас накропалю эту суть, чтобы мне принести эту муть. Это Мурманск, брат. Северный город, он для меня сейчас так дорог, но это не город дорог, о чем пел Гусь. И пускай я не потух, как свеча на Москве-реке, я до сих пор играю свою игру. Это Мурманск, брат. 2015 это автомат, очередной мой факт, очередной мой контрафакт, очередной альбом в тебе в такт, в голову твою разнесена. Это все разнесено, как по правилам игры. Мы здесь пешки или короли, не стоит мешкать, не стоит мешкать среди своей игры. Это все мои крополи очередной. Это все на камеру снимали мы в моей хате 56, очередная жесть. На втором этаже пацы селит пальцы, так что не гнуть вам, братцы. Все. Ништяк.